Это должен знать абсолютно каждый. Как сэкономить на ремонте балкона? Не нужно делать толщину утепления более 80 мм и обязательно уберите пароизоляцию, ведь это совсем никак не влияет на мостик холода и промерзания, а как следствие появления плесени у вас под отделкой. Зачем ставить теплое остекление, 5-камерный профиль и 70-ю серию с энергосберегающим стеклопакетом? Какая разница? Камеры больше, камеры меньше, ведь это совсем никак не влияет на промерзание и шумоизоляцию. А теплый пол и обогрев конвектором? Зачем они нужны? Само нагреется. Зачем за все это переплачивать? И так сойдет. Это видео сарказм. При создании данного ролика ни один заказчик не пострадал.